Прежде чем предоставить ей слово, хотелось бы просто вас попросить, чтобы вы представили, даже может быть не представили, просто чтобы вы, как так сказать вам, может быть представили город Новомосковск бесконфликтный. Ну сейчас много, так сказать, выступает конфликт, конфликт да, ну почему нет? Чтобы понять всю суть вопроса, попробуйте представить чист, чистый город, как бы с чистого листа, что у нас здесь нет никакого противостояния, как бы если вы на такое считаете, что у нас здесь есть противостояние. Поэтому и тогда можно просто оценить хорошо это или плохо, если не будет предвзятого отношения. Если будет предвзято отношение, что это плохо, тогда вы не сможете оценить все прелести или недостатки не сможете вы объективно судить о всем этом. Поэтому еще раз хочу попросить вас быть корректными, не перебивать, а уже после мы с вами попробуем это все дело обсудить. Да, вступить в дискуссию. Все, кто после докладчика захочет выступить, абсолютно открытая трибуна, можете свое предложение, выходите, говорите свое мнение. Опять же, тоже, кто бы не вышел за трибуну, просьба не прибывать, выслушать до конца, а потом в конце наших обсуждений, всех, так сказать, выступлений, мы проведем какие-то обговорения. И э, почему мы начали этот процесс? Потому что э, еще город не принял решение. Город принял только два решения. Первое решение о том, что провести обговорение. И второе о том, что Делегувати права на переговори нашому виконуючому обов'язковому міському голові, це в общем хорошо. Вот. А рішення вступати чи не вступати, приймати чи не приймати, ми будемо приймати через скільки? через 2 місяці. Да? Май, да. Май месяц, да. Поэтому здесь мы это первый наш шаг. Здесь мы сейчас выступим в зале. Мы планируем в следующей неделе поставить палатку с опросными листами просто горожан, которым будем проводить ну, какой-то мониторинг, что хочет народ, понимает ли народ или не понимает. Там будет четыре вопроса, один из них, ну, ну увидите эти опросники, для того чтобы понять, что хочет город и хочет ли вообще. видеть знакомые лица за последние полтора года членов этих некоторых не видела, некоторых видела. Рада, что больше, больше интерес да, у, к этой теме. Я смотрю, жители. Они а взяли вот, микрофон. Нам не пришли ничего. Сейчас я такие же Кто доказал? Так, а, представьте. Так, добрый вечер. Я Миченко Елена Сергеевна, я начальник из э, исполкома местного совета. Э, Дмитрий Витальевич, э, руководитель городской организации, э, обратился ко мне с просьбой выступить по этому поводу перед членами Подкивщины и гостями, которые будут на этой конференции членами Подкивщины. Я с радостью согласилась, потому что являюсь сторонником объединения. и считаю, что чем больше людей будет знать, чем больше людей будет участвовать в обсуждении, тем будет лучше. Потому что только обсуждая вопросы, только ища какие-то совместные пути их решения, мы получим наилучший результат. Хочу сказать, что процесс этот не нов. Начался он еще в 2014 году, когда Кабинет министров в апреле, в месяце 1 апреля, принял и одобрил концепцию реформирования местных, местных органов самоуправления, местного самоуправления. Задача этой, этого реформирования состоит в том, чтобы делегировать как можно больше полномочий местным советам, дать как можно больше прав местным советам и обеспечить, естественно, ресурсом для решения этих полномочий, для решения этих вопросов местные советы. Следующим шагом была Верховная Рада приняла в начале 2015 года закон о добровольном объединении территориальных громад. Закон предполагает, что территориальные громады добровольно захотели объединять. Они как бы, выступают с такой инициативой, проходят определенные этапы, определенный процесс и объединяются в большую или в маленькую, какая у них там будет территориальная громада. И эта территориальная громада наделяется большими полномочиями, чем есть в отдельной в каждой громаде сейчас на сегодняшний день. Следующим шагом было также в 2015 году. Верховный совет принял изменения в бюджетный и налоговый кодексы. Этим, этими изменениями как бы, произошла бюджетная децентрализация. Местные органы самоуправления были наделены дополнительными полномочиями для того, чтобы устанавливать ставки налогов, для того, чтобы принимать решения по льготам.